Все счастливые семьи счастливы одинаково. А у каждой несчастливой семьи своя беда. Например, в Швеции частая причина разводов – храп одного из супругов. 3 из 10 супружеских пар расстаются из-за этого. Наша страна не исключение. В России храпит во сне примерно половина населения. А это значит, что все остальные граждане по ночам видят кошмарные сны. Наш корреспондент Олеся Селиванова и сама не храпит, и другим не дает. Храп во сне может преследовать человека постоянно. У интенсивно храпящего за ночь отмечается до 500 остановок дыхания. Продолжительность одной из них может достигать 10 секунд. Это приводит к головным болям, сонливости и раздражительности. Неприятный для окружающих звук образуется вибрацией небного язычка и мягкого неба. Проще всего избавиться от храпа хирургическим способом. Небный язычок иногда бывает длиной в сантиметр-полтора. И мы можем его подрезать и действительно излечить человека от храпа. Часто причиной храпа могут быть хронические заболевания. Достаточно бывает вылечить хронический ринит, танзелит и так далее, и уже практически храп сходит на нет. Устранить храп на какое-то время можно и без врачебного вмешательства, с помощью внутриротовых приспособлений. С этим, например, остроумным отечественным изобретением трудно не только храпеть, но и дышать. Когда человек ее берет в рот, язык касается элемента, который находится во рту, и немножко раздражается. А раздражение языка, соответственно, вызывает напряжение неба. И небо в большем тонусе находится и меньше вибрирует. Для людей с неправильным прикусом придумали приспособление, выдвигающее вперед нижнюю челюсть. Напоминает загубнику боксера. Увеличиваются передние и задние размеры дыхательных путей, они становятся шире, и, соответственно, меньше вероятности, что они будут спадаться и создавать звуковой феномен храпа. Для тех, у кого затруднено носовое дыхание, существуют такие наклейки на нос. Любое затруднение носового дыхания утяжеляет храп. Клейкая пружинищая полосочка, которая приклеивается на нос и разводит в стороны крылышки носа. Избавить от неприятного звука обещают и всевозможные аэрозоли и таблетки. Но помогают они только на одну ночь. К сожалению, такие средства есть только в рекламе. В реальной жизни, увы, этого нет. Они помогают ситуационно облегчить храп в каких-то вынуждающих для этого человека ситуациях. Больница, гостиница, жена беременная, да, которая говорит, что разведусь. К сожалению, избавиться от храпа навсегда невозможно. Все способы помогают лишь на время. Таблетки и аэрозоли на самое короткое. Операция помогает в среднем на 5 лет избавить близких от неприятного звука. Это был «Впрок». Познавательно-развлекательная программа о полезных товарах. Смотрите нас каждый будний день на канале НТВ. Спасибо и до свидания.